Привет. привет, как жизнь? Нормально, готовы до тренирования. Все. Okay. Мы сегодня на тренировании в спортивном клубе КСС, место Киев. Слайк, привет. Привет. Скажи, будь ласка, скільки ти вже займаєшся в цьому клубі і чому саме обрав цей клуб? Весною вже буде 8 років, як я займаюся в цьому клубі, порадили знайомі, в я краще тренера, спробував, сподобалось, так все і почалося. На даний момент я являюсь чемпіоном світу, срібним призером чемпіонату світу, та дворазовим чемпіоном Європи. Я на пораджу. не боятися, приходити, спробувати себе для Не боятися, як розказують, що першому тренуванні ламають, б'ють, такого в нас немає. качество профессиональной Добрый день. Добрый день. За Я получил запросы на тренировку. Хочу вам задать какие-то питания. Скажите, пожалуйста, сколько вы знаете, что вы работаете? Ваш зал для новичков или для подготовленных спортсменов? Как и все залы, и для новичков, и для более подготовленных спортсменов, для спортивной группы. Есть и спортивная группа, есть и детская группа, есть и группа, группа новичков. Яку наибольшую помилку роблят новички, приходящие такие спорты как ММА. Мое ну, мнение абсолютно за все годы. Если у тебя нет школы, нет базы, то все остальное ты настроить не сможешь. Или настроишь, но будет криво после там. Как по мне, вот это основное. И новички, как обычно, хотят быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, что так, давайте вот это, вот это, вот это, нет, ты не говоришь. Давайте прогибу научить меня бросать. А mm -hmm. Он еще стоять не умеет. Нахапалось от трошки того, трошки да. того, все, я же, я же занимаюсь. Если играть. ходить не может, стойку не может вовремя, стойку возвращаться не может, стойки передвигаться не может, Баз, базы стойки нету, базы в ударке нету. На что вы ставите акцент? Вот так как у вас напрямок ММА, то есть у вас больше ударка, чи больше борьба? В так 50-50. И больше борьба, но пытаемся смешивать вместе с ударкой, естественно. Но все-таки больше борьба, и больше партера, и больше работы в беседке, и больше работы в стойке. Ну, и, то есть нужно, нужно смешивать, потому что это смешанная работа. И без, без ударки, естественно, здесь делать нечего. Скажите, как вы, уважаете, еще главнейшее? это дисциплина или талант? значит дисциплина, и не только дисциплина, трудолюбие, целеустремленность, желание, которое вот должно мотивировать самого Талант, ну не знаю, если будет 5% от всего, это будет, наверное, свыше головы. Я от завжди говорю, що талантливих я бачив дуже багато, а дисциплінованих дуже мало. Чемпіонами я становились трудолюбиві і дисципліновані. Да, так, саме так. Дякую вам. Вам спасибо большое. Сам буде забити мене. Не легко, але якщо ти хочеш прогреснути саме сюди, пиши в коментах, який наступний зал нам треба з'їздити.